Налево, налево, снайпер. Дай посадку. Еще. Как вы говорите, когда пролазит. Бля! С двух уже дает. Да. Это единица, пошли дальше. Кто? Один тут останьтесь. На двойке. Да ебать. Залезли наверх. Пасет вас, ребят. Лежит снайпер наверху, положил, ребят, гасите его. Давай, залазь, кукушка. Да Да не встал. пушка, Встал, лежит. заходи, не ссыл, он снайпер. Нихуя. И победа. Хорош. Мало. Крыска слил. Вы ж не пропускайте слева. Двойка есть, контейнер. Это, наверное, два. Сиди тут, снайпер. Санчо. На двойке задел. Отсади бегом кто-нибудь. Иди сюда, Оксан. Я Оксаночка. бегу. А, все, идите. Оксан, иди. Иди одна. Медик пробежал прям под Оксана, вами. к тебе идут. Сзади. Сука. А, что-то вообще игра не идет у меня сегодня. Не, они вокруг завоеватель. О, ёптать. Как он так у... Бля, ладно. Санчо, пошли опять на подсад. Я теперь не слезу. Слез я зря. Центр есть. Или наверху, или центр. Второй этаж, снайпер. Слушай, откуда знали? Плент у натуре? меня, плент у меня. Блять. Контейнер, снайпер. Первый этаж есть. Плент Медик. взял снайпера. около моего Кукушка трупа. перед тобой. На Слева контейнер лезет инженер. двойка и медик там же. Рисуется тут. Около моего трупа. Да ладно. Да что ты, да ладно, если можешь сказать, что он зашел. Да Он долго. он только залез и сразу отвел и убил. У него обычные перчатки. На двойке граната прилетела. Дьявол подкинул. На... А. Отлично. Не бегите только к ним. Отлично, Санчо. Ответил.
Ответная миссия. Бери, что хочешь. Санчо? Тут без разницы, кем ты играешь. Главное, играй. Есть мины противопехотки, поставьте на вход. Это 2. Даем наша респа. Это гараж, ребят, единица. Резкий завоеватель, резкий. А хули толку? Да я хоть понабивал бы. На двойку. Ну пошли, да. На 2, ребят. Уже встреча. Никого не вижу, на 2 ставлю. Ставь, ставь. Иду резать. Не резкий завоеватель, двое Подтягивайтесь идут. к бомбе. Дьявол встречает. Да ладно, да ебать, я косой. В парках резнулись. Да все это. И уже какой раз они бегут, и на все в мою сторону. Вредил бомбу. Раунд проигран. Установите бомбу возле одного из объектов. Раунд Пошли на 1 лучше. Не ставь сразу бомбу. Немного в минус их заведем. Там минус 2-3 сделаем, и тогда можешь ставить. Оксана, пиши. Можно тебя резнуть, Оксан? Да, тут можно уже. Живи. Встречай. Минус. Все, их 2 осталось, ставлю. Ставь, ставь, ставь. бомба установлена. Команда противника разбита. Отлично, Саш. Установите бомбу. Так же самое дайте. Давайте, не спеша. Да, пошли, Саш. Пихайся, не пихайся, парни. Пушка сразу справа, Юсас. И прямо должен быть, по идее, снайпер. Это пиздешь нахуй, с альпины так выносить. Фу. Сзади, сзади, дама. Игрок с бомбой. Блин, сразу из-за угла вылетел. Медика это снял. Да. Да.
Все, значит, можно резать тут. Завоеватель только там первого меда резни там. Сзади дьявол. Сука. Надо умудрились мину поставить. Снайпер у них наверху. Угу. Он бегает, короче, за единицей там где-то сейчас. Завоеватель, да, у тебя где-то. Вверх. Ага. Это... А, это инженер, пидор, не лезь, Оксана. Ну, всем Отлично. добрый вечер. Привет. Добрый. Привет, Петь. Идет, идет. Заходит, добейте его. Ну, здравствуй. Взорви. Херон, как вас в подлете. Раунд начался. Бомба взята. Блин, еще и бомбу схватил. Супер. О, Отлично, кукушка. Преснули твоего подопечного. Не лезьте по одному, ребят. Открывайте друг друга там. за единицей есть. Минимум двое. За единицей. Снайпер и инженер. Команда противника разбита. Отлично. Взорвите один из объектов противника. Раунд бомба взята. Осторожно, граната! Проверяйте справа. Ух. Еще бы немного и... Спасибо. Прикрывай кукушка, иду Оксанку резать. Бомба установлена. Да что ты так мельтешишь-то, ёптать? Мы уничтожили Отлично. победу за нами. Где ты его слил-то? Ага, у погрузчика.